Тучи над Кэтбоем. Ты водишь. Я вас догоню. О, бедный котик, они жуть как не любят воду. А мы любим. Бежим к поливалкам. Ура! Что хорошего в этих поливалках? Они просто играют с водой. А, я знаю, я просто хотел в салки поиграть. Конор, может быть, ты тоже с нами поиграешь? Вода прохладная. Ну, мне не жарко. Ну, хорошо, но ты многое теряешь. Водичка! А? Что случилось? Эй, куда вода делась? А? А? Что происходит? Что происходит? Что это? Очень холодно! Вдруг эти облака не улетят, и мы больше не сможем играть в летние игры. Не бойтесь, этого не будет. Нам надо выяснить, откуда взялись эти тучи. Пойдем вдоль шланга. Он ведет к баку, из которого вода подается к поливалкам. Но он ведь пустой. Что все эти тучи делали в баке? И кто их туда поместил? Мотылек! Это дело рук лунной девочки! Герои в масках спешат помочь! Вперед, герои! Это наша ночь! На город опускается ночь, и отважная команда героев бросает вызов гадким негодяям, чьи злодеяния пора остановить. А Майя превращается... в олень! Да! Грег превращается... в гекко! Да! А Конор... герои в масках! Если мы не хотим, чтобы появились еще тучи, надо найти лунную девочку. Давайте еще разок взглянем на бак. Может, найдем зацепку к Кэтмобилю? Это не я. Звук идет оттуда. Это лунная девочка. Что она делает? Сила луны. Создай тучи. И отпусти их в бак. Лунная девочка, что ты задумала? Какой сюрприз! Я знала, что вы снова попытаетесь творить добро, скучные паиньки. Зачем ты создаешь столько туч? Они помешали нам играть. В этом и смысл, ящерица. Я не играю в ваши глупые летние игры. Вот я и решила закрыть солнце с помощью туч, чтобы и вы не могли играть. Но ты можешь с нами играть. Ты водишь. Играть в веселые дневные игры с гадкими героями в масках? Сегодня был лишь тест. Но когда бак будет наполнен, я выпущу все эти тучи. И лето закончится. Лето закончится? Это будет ужасно. Вы отвлеките лунную девочку, а я украду лунный магнит, изменю полярность, и все тучи затянет назад. О, да? Решил украсть мой лунный магнит? Да, Кэтбой? Что ж, вот тебе мой ответ. Думаешь, тучи меня остановят? Что ж, я знаю, насколько кошки ненавидят воду. Это грозовые тучи. Сила луны, отправь эти тучи к Кэтбою! Не волнуйтесь, придерживайтесь плана. Я с этим разберусь. Хорошо, Кэтбой. Будь сильным. Похоже, я поспешил. А теперь следуйте за ним, куда бы он ни побежал.
делаешь? Ты нам нужен! Ты должен добыть лунный магнит! Противные тучи! Убирайтесь! Олег, отвлеки лунную девочку, а я помогу ковбою. Совиные крылья? Я здесь, лунная девочка! Попробуй поймать! Эй! Гека, скорей! Ковбой, я иду! Давай, ковбой, ты сможешь! Сила луны! Разберись с этой ящерицей! Убери эту штуку! Я ничего не вижу! Эй! Мотыльки, взять ее! Кыш, кыш! Ковбой! Слезь с меня, туча! Как же скрыться от дождя? Мой лунный магнит! Ковбой, скорей! Соберись, ковбой! Ковбой летит, словно ветер! Сырость! Сырость! Ковбой! Сейчас я тебе помогу! Луна-бор! Больше туч! Больше туч! Совиные крылья? Нет, нет, нет! Какая сырость! А почему я? Зачем дождь? Ковбой, перестань переживать из-за воды! Если до рассвета мы ее не остановим, она закроет тучами все небо! Извини, я ненавижу мокнуть, но ты права, я больше вас не подведу! Тогда вперед! Сила луны! Сделай эту тучу больше и мокрее! Пусть она летает за ковбоем! Обожаю смотреть, как он бегает, словно испуганный котенок! Я справлюсь! Я справлюсь! Я не справлюсь! Не убегай, ковбой! Помоги остановить лунную девочку! И не бойся, это всего лишь вода! Сила луны! Накрой ее тучей! О, где ты, лунная девочка? Убери эту штуку! Тебе это с рук не сойдет! А я думаю, сойдет! Пока ты, как маленький глупый котенок, будешь бояться воды, ты ничего не сможешь сделать! А значит, победа за мной! За мной! Тучи! Выстройтесь в ряд и окружите его! Живо! Нет, нет, нет! Ха! Теперь я могу наполнить тот бак тучами! Сила луны, еще туч! И опусти их в бак! Ковбой! На помощь! Надо что-то делать! Я ненавижу мокнуть, но я не могу подвести своих друзей! Я все-таки герой! Суперскорость! Я иду, герои в масках! Великолепный ковбой со скоростью молнии бегает среди туч, а те следуют за ним! Что? Если мне придется промокнуть, то и тебе тоже! Я мокрая! Хватит! Хватит! Теперь надо изменить полярность. Эй! Есть! Получилось! Гека, скорей! Помоги убрать тучи из бака! Хорошо, ковбой! Супермышцы Гекко! Получилось! Бак пустой! И мы спасли лето! Нет! Мой
справились. Оказалось, промокнуть это не страшно. Особенно ради спасения своих друзей. Герои в масках, вот эта ночь! Мы снова всем смогли помочь! Сейчас я тебя осалю! Ой-ой, вода! Да брось, это весело! Серьезно? Ты ее все еще не любишь? Нет. Но это не значит, что я не могу вас облить!